night, yeah. Make all the demons quiet, yeah. We were built to thrive, yeah. I think that we've all had enough. Keeps you up at night, yeah. Make all the demons quiet, yeah. We were built to thrive, yeah. I think that we've all had enough. Yeah, I think that we've all had enough. Sick of dealing with the old plan. They know that we're calling it wrong. You got me like, oh, yeah. I think that we've all had enough. Sick of dealing with the old plan. They know that we're calling it wrong. Привет! Вы смотрите Фишеру ТВ, меня зовут Сергей. В этом видео я расскажу о рыбалке на севере Республики Карелия. Этот регион славится своими историческими и природными достопримечательностями, а для активного отдыха уже сложилось несколько популярных локаций и маршрутов. Тем острее было желание отправиться подальше от протоптанных троп. Идея экспедиции вызревала несколько лет, а подготовка началась за полгода и затронула не только рыболовные снасти, но и доработку автомобиля и приобретение дополнительных, но необходимых аксессуаров. Надеюсь, этот материал вызовет живой интерес к карельской рыбалке и поможет подготовиться к выезду в этот суровый и незабываемый край озер, рек и островов. Наше семейное путешествие стартовало из Москвы. Через 12 часов мы остановились на ночлег в Петрозаводске, а следующим утром двинулись дальше на север по Мурманскому шоссе, или, как оно теперь называется, по трассе Кола. Дорога прекрасная, но через 6 часов и 550 километров мы съехали в сторону Кистинги, фактически покинув нормальный асфальт. Еще через час мы выехали из Кистинги в сторону Зашейка по старой лесовозной дороге. С этого момента мобильная связь и интернет полностью отсутствуют. Love the chase and the hunt, and I set the pace when I'm running. I always take what I want and I always give it 100. Don't need a bank, no I'm funded. Play the game like it's nothing. I'm always thankful for something. Don't take for granted, stay humble. Now wake up, it's time to look at the enemy. Look in the mirror if he is no friend to me. It's not working out, maybe it's the chemistry. It's time to break up so I can make a better me. Better believe in your mind, cause it's everything. You can mold, shape, find almost anything. All it takes is some time and some clarity to find your identity. It's mind over everything. По пути туда нам повезло с погодой, и любые неровности дороги были хорошо видны, а вот обратно мы возвращались под проливным дождем, по раскисшему грунту, по скользким камням, по ямам, скрытым под лужами, и по протокам. Итого 3 часа туда, 4 обратно. Полный привод, клиренс почти 30 сантиметров. Прочные АТ-шные шины спасли нас от многих проблем. Главная цель поездки, активная спиннинговая рыбалка, была достигнута. Так, и у нас, судя по всему, щука. И, судя по всему, нужен пасак. Вряд ли я ее затащу. Хорошенькая. Хорошенькая. Она сейчас, наверное, пойдет вниз. О! О-хо-хо-хо-хо. Слушай, даже палочка унцовая и так гнется. Абсолютно точно. А я не хочу наверх поднять. Нет, не хочу. Она сейчас глотнет воздуха и испугается, и начнет свечки делать. Спасибо большое. Слаженная работа. Настя, ты могла бы ее сфотографировать? Можно я ее на лип-гриб посажу? Это у нас приманка еще одна. Запасная. Так.
Такая серьезная девочка. Скользнуть, Не должна. смотри. Как радовалась, когда уплывала. За неделю нас радовали местные щуки и окуни. Иногда попадался ясь, не получилось с сигом и форелью. Но будет повод наведаться в эти края еще раз. Да. Мгм. Ты так зря делаешь. Ты так себе только глубже её ставишь. Вот это уже хороший ценный трофей. Такого Это думаю, как будто сильно не гнулся, думаю, трофей уже. Маленькая щучка, что ли? Ну, конечно, это маленькая щучка по имени Маленький Окунь. Смотри какой. Такие восхитительные северные окуни. Чудесного окраса. Хорошего размера. Приятно держать в руках. И это еще не самый крупный экземпляр. Небольшая щучка решила сама подать мне приманку. Сейчас мы этого малыша освободим и отпустим. Давай, дорогая. Всего доброго. Что-то небольшое. Что-то небольшое.
очень много. Так. А у нас тут очередная хозяйка водоема. Будущая хозяйка водоема. Давай, давай, шнурочек сбросься. Буду тебе очень признателен. Очередная северная красавица. Аккуратненько подводим. Она любит поиграть. Так. Любит поиграть. Пойдем, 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 пойдем. Припарковали. Надо ее посадить. Хорошенькая. Огромное число рыбаков приезжают сюда троллить, прицельно охотятся на лососевых. Ищут гигантскую кумжу, но чаще зацепляют щук и окуней. Правда, весьма достойных размеров. Щук много, но доступны в основном экземпляры по 2-3 килограмма, которые прячутся в травянистых берегах, под коряжками или за большими камнями. Более крупные щуки уходят в ямы и чаще всего укрываются там под завалами коряг, откуда достать их спиннингом весьма проблематично. Крупный окунь попадается чаще, но самые большие экземпляры держатся стайками у дна на глубине под защитой коряг. Оттуда их проще всего достать вертикальным джигом. Из приманок себя отлично показали вертушки. Совершенно незаменимыми оказались незацепляйки. И, разумеется, твистеры и виброхвосты для джига 6-12 грамм. На снасти использовал флюорокарбоновые и металлические поводки, хотя разницы между ними по уловистости не отметил. Но благодаря этому удалось свести к минимуму потерю приманок. Хотя в коряжниках на зацепах осталось много рабочих вариантов, что объясняется высокой частотой именно их использования. Вышла из травки. Опа. На такую лимонную штучку. Явно окунь, щука. И парень совсем небольшой. Но зато какой красивый. Так, самосброс. Немножечко в другую сторону. Ну куда же ты? Ну зачем вот? Малыш.
Я понимаю. Давай, сходи за бабушкой. Сходи за бабушкой. И по жопе тебе, по жопе. Нажалуйся бабке. Пусть придет с нами разберется. Яркие кислотные цвета преобладали в забросах, но металлические и особенно медные очень часто прекрасно работали на вертушках. Для этой рыбалки пришлось значительно обновить арсенал снастей. Предпочтение отдал 3 спиннингам с тестом 7-28 грамм и длиною 2,4 метра. Team Dubna Farvater – самый жесткий бланк, но в то же время очень легкий. Звонкий спиннинг, прекрасно подходящий для джига. Отлично справлялся с блеснами и вертушками. С вываживанием рыбы проблем не возникало. Но на ветру противозахлестный тюльпан Сигайт оказывался бессилен, что приводило к закручиванию плетни вокруг вершинки. А так как ветер был каждый день, то таких ситуаций было множество, что совершенно не наблюдалось у других спиннингов. Периодически ветер набрасывал плетенку на хук-кипер в силу его специфической конструкции и места расположения. Однако в целом фарватер доставил больше позитивных эмоций, и я обязательно продолжу им пользоваться. В комплекте использовал 4000-ную катушку Shimano Stradic CI4+, она хорошо вам известна по моим другим видео. Благодаря легкому весу и тонкой плетенке нивелировался избыточный размер шпули, и в целом снасть оказалась кидучая, прочная и тактильно понятная. Второй спиннинг, Айка Адреналин, оказался надежным вариантом по демократичной стоимости. Звонкий бланк, качественная фурнитура, запас прочности в комеле. Адреналин великолепно отработал и на джиге, и на блеснах, при том, что пользовались им без особой деликатности. Лучшее сочетание цена-качество, на мой взгляд, и я смело могу его рекомендовать, а сам обязательно продолжу им пользоваться. В комплекте использовалась 2000-я Daiwa Ninja LT. Это моя вторая ниндзя. Первая, 1500-я не LT, я оставил для форелевого комплекта. В целом катушка справлялась отлично. Для моей руки она мелковата и вращение, как мне показалось, туговато, но это очень субъективные моменты. С тонким шнуром ниндзя справляется отлично, намотка на очень достойном уровне. Все дни она таскала щук и окуней, не сбросила ни одной петли, не зашумела и не подвела. Третий комплект составили Major Craft Restive и 4000-я Shimano Sedona. Этот спиннинг со мной уже лет 10. Модель давно стала классикой, я часто ловлю им в средней полосе и на Волге, и часто перегружаю до 32-36 граммов. Относительно первых двух бланк немного лапшеват, но за все время ни разу не было ни единого схода. Настолько качественно он вяжет рыбу. 4000-я Sedona крупновато для рестива, но в моем арсенале не оказалось достойной альтернативы. Катушка хорошо себя показывает не первый год, позволяя много вольности и неловкостей в своем использовании. Крепкая, плавная, петель не кидает, бород не бывает. Дома осталась Ryobi Kusima. Она не переварила тонкий шнур, образовав на шпуле какое-то месиво. Примерно по этой же причине оставил новую катушку Bear King Mackerel King 2500. Но о ней я расскажу отдельно в следующем видео. Подписывайтесь на канал, чтобы не пропустить. Рыбалка была очень результативная каждый день. Утром брали достаточно рыбы для ухи и жарехи в обед. Живописная природа, контрастные краски, яркая зелень, бодрящая свежесть. Перекус завершал чай на брусничном листу и плошкой ягод, собранных тут же. Черника, голубика, морожка. Вечером возвращались на базу засветло. Впрочем, если здесь и темнеет, то только глубокой ночью и только до серых прозрачных сумерек. Количество мест размещения арендных домиков, баз и гостиниц очень ограничено.
Мы с семьей остановились на базе Низко в Зашейке. При этом, чтобы забронировать август, вопросом мы стали заниматься еще в апреле-начале мая. Важное предупреждение. Обязательно утепляйтесь. Доброе карельское утро. На мне одет осенний костюм, жилеточка пуховая, под ним еще одна курточка, еще теплый толстый флис и еще термомайка. Соответственно, теплые штаны и подштанники. Все это одето, потому что на улице достаточно холодно и бодро. Последняя неделя июля выдалась по-осеннему холодной и промозглой. Плюс 9, плюс 11, морось, дождь, северный ветер. Погода капризная и переменчивая. Длительные переходы на лодке крайне некомфортны. Обязательно берите с собой репелленты. Комары злые и кровожадные, облепляют облаком и не отстают, даже когда ты уже в лодке. Ветер их, конечно, отгоняет, но в затишье и по берегам они могут доставить немало неудобств. Мы использовали термоселы, которые себя отлично проявили. Кроме рыбы, в здешних краях много грибов и ягод, но места глухие, мобильной связи нет, лес густой, без тропинок и просек. Если готовы по нему побродить, будет не лишним гармин. Берите рации для связи между собой и какое-то средство от медведей. Я не буду делать детальный обзор своим гаджетам в этом сюжете. Если интересно, оставляйте вопросы в комментариях, о чем бы вам хотелось узнать подробнее. Северная Карелия останется незабываемой среди всех ваших путешествий. Не обязательно понравится, но точно запомнится. Прекрасная альтернатива ловли на реках Центральной и Южной России. Я бы даже не так сказал. За счет того, что на водоеме мало браконьеров, нет сетей, никто не поднимает и не опускает уровень воды вот просто вот потому, что так хочется. Рыба чувствует себя прекрасно, не боится, выходит на приманки активно и весьма круто отлавливается. Поэтому ехать сюда или нет, с одной стороны, конечно, решать вам. С другой стороны, если есть возможность, то один раз в жизни стоит приехать и попробовать. Местная рыбалка – это что-то. Рыбалка трудовая, но результативная, требующая умений, внимания и выносливости. Тем ценнее каждый пойманный хвост, тем желаннее каждый добытый трофей. Ни хвоста, ни чешуи. До встречи на рыбалке. Подготовка началась за полгода и затронула не только рыболовные страсти. Комазлы. Северная Корея. Северная Корея. Северная Корея. Да. Стоп, снято.